Это восхитительно. Витаминный освежающий напиток. Прям то, что надо в летнюю жару. Я думаю, его можно делать из разных фруктов или ягод. Мы в этом году богаты дынями. Почистила, порезала, половину лимона туда выжала и 3 столовых ложки меда. Можно, конечно, сахар, но это уже не так-то будет полезно. Подержали, пока дыни не дали сок, минут 15-20. Залили минералочки, подаем с мятой и с лимончиком.